осени теплые письма. Пиши на рябиновых розовых листьях, дождем проливным, барабаня по крыше. Чем хочешь, пиши, но пиши мне, ты слышишь? Я чай заварю, как ты любишь, жасмином. В плед завернусь в пустевшей гостиной и буду читать твои чудо-приветы всю ночь напролет до зари и рассвета. Прочту твои письма и станет светлее, в душе и на сердце немного теплее. Вдохну твою осень, и запах знакомый внутри разольется горячей истомой. И прежние чувства, как рожек в камине, вновь вспыхнут, и время как будто застынет, и память вернется незваною гостьей и снова построит невидимый мостик. И мы, словно дети, навстречу друг другу с тобой побежим. Ты мне дашь свою руку, ты помнишь ту осень? Мы счастливы были, желали друг друга любили. Не знаю зачем, но она мне все снится. Нет, нет, я не плачу, лишь дождь на ресницах. Ты только пиши свои теплые письма, без них моя жизнь не имела бы смысла.